Представители знака зодиака Скорпион. Скорпионы и скорпионши, мои дорогие, здравствуйте. Таро прогноз, гороскоп, неделя с 14 по 20 августа. Давайте узнаем, каковы подсказки карт. Конечно, будем реалистами, и любой прогноз, ведь это лишь карты, но вы люди очень интуитивные, и я так надеюсь, что первое, мы с вами просто приятно проведем время, а второе, все-таки чем-то карты вам будут полезны. Какую-то вы для себя альтернативную, может быть, как возможность увидите, или возможность решить тот или иной вопрос, или поможет решить какой-то словно Гордиев узел запутанный, или сложить какой-то пазл. Ну, давайте будем смотреть, что думают для вас карты. И первая карта у нас будет «Что важно знать?». Что важно знать на неделю для скорпионов? Вы знаете, от чего-то вы не должны отказаться. Четверка кубков. Может быть, кстати, такое состояние как-то, хандра. Очень часто проигрывается четверка кубков, как раз как карта, когда я встал либо не с той ноги, либо что-то вот не то. Объяснить не могу, но что-то как-то не так. И вы знаете, вот это самое настроение, оно не должно нам помешать увидеть какую-то возможность. Для вас сейчас прекрасное время. А у кого-то это может быть, как я устал или устала. Мне уже ничего не хочется. И опять же, тогда тоже это нам может помешать, как усталость, может быть, увидеть что-то удивительное, хорошее, доброе, что придет на наш порог. Может быть, хорошая новость, как-то мы должны ее продолжить, да, или с чем-то провзаимодействовать. А для кого-то на что-то согласиться, так тоже может быть. Или с чем-то, или с кем-то согласиться, может быть и так. Одним словом, альтернативные варианты рассмотреть стоит все. Итак, что важно знать? Чего не избежать или неожиданности, неожиданные события? Чему сейчас не время или что нам может помешать? А что нам будет помогать? Что от меня скрыто? Мы зададим вот такой вопрос. И по основным сферам жизни: дела, работа, бизнес, финансы, энергии смотрим. И что в личной жизни, что важно знать. Ваша карта на своей волне, буквально король кубков. Может быть, для вас будут два направления наиболее актуальны: финансы и личные отношения. Может быть, вопросы в семье, как с детьми, может быть, с родственниками, разной удаленности. Вопросы, связанные с недвижимостью или с домом. Или дома вы что-то будете, может быть, реорганизовывать, улучшать, делать жилье более комфортным. Или решать финансовые вопросы. Кстати, по работе такое тоже может проиграться. Но у каждого своя какая-то задумка и есть свой план. И, стало быть, вы где-то в своих энергиях, и карта не предполагает, что у нас в принципе какие-то неожиданности будут на неделе. Вот давайте посмотрим. Вполне так себе могут быть. А вы знаете, вообще это может быть как вдохновение. Посмотрите, нулевой аркан. Или желание что-то как будто улучшить или изменить в своей жизни. Может быть, какой-то, как новые возможности. Может быть, обстановка вокруг вас меняется, а вы люди, повторюсь, интуитивные, и вы можете словно кожей чувствовать, что как будто лед тронулся, да, вот что-то происходит. Пока объяснить или осязаемого, что-то более конкретного, чтобы переложил в какую-то словесную форму, нет, но я чувствую, что что-то меняется и по аркану нулевому. Тут действительно может быть обстановка как-то переменчива на неделе в принципе. Могут быть и те события, которых мы, правда, не ожидали. Еще называется карта шута, пусть не в этой колоде, а в другой, хаос перед началом творения. То есть сама по себе какая-то турбулентность или мы говорим, те обстоятельства, ведь это старший аркан, когда перемены происходят, может быть,
меняется законодательство, или что-то в обстановке, или в той местности, где вы находитесь, тоже какие-то изменения происходят, и мы тут пока не можем что-то отстроить или увидеть какую-то конкретику. Но для вас все-таки, видимо, эта обстановка будет в плюс. Единственный момент, мы рассчитываем сами на себя, мы не должны себя подвергать определенно риску. Но в этой колоде, обратите внимание, повторяюсь, Шут жонглирует всем зодиаком. И если маг, и маг у нас владеет 4 стихиями, мы говорим, а здесь все 12 знаков, как будто ему подвластны. И кто такой Шут? Раньше при дворе короля, предположим, Шут был единственный тот человек, который имел право говорить правду. И это были не просто Шут, это был мудрец. И в этой колоде, когда я вижу эту карту, мне хочется так вот спонтанно, у меня всегда приходят слова Альберта Эйнштейна. Только дураку нужен порядок. Гений господствует над хаосом. Вот для вас какая-то такая неделя. Вы можете благодаря вашей интуиции словно просчитать, как будет развиваться ситуация. А если не просчитать, тогда прислушайтесь к подсказкам собственного шестого чувства, и, скорее всего, вы тоже будете словно предполагать, где мой фарватер, куда мне стоит идти, или что мне стоит продолжать, а может быть, мне отступить полшага назад, потому что отделяют два аркана, один буквально шаг. Нулевой аркан у нас Шут, а первый аркан у нас Маг. Поэтому в ваших силах, в вашей власти сделать что-то очень добро-хорошее на неделе. Или, как минимум, сделать задел на будущее путем того, что ваша интуиция вам подскажет, как будут развиваться события. Как мы говорим, застолбить где-то место, договориться с нужными людьми. Или, словно, проложить какую-то себе дорожку заранее, может быть, по работе, если вы хотите получить должность. Потому что тут тоже что-то может меняться. К примеру, люди увольняются или какие-то и еще изменения происходят в обстановке вокруг вас, но для вас, мои дорогие скорпионы, это будет, как знаете, какая-то возможность. И ее увидеть будет тоже важно, но без риска. Значит, все-таки играть по новым правилам игры нам придется. Чему сейчас не время или что нам может помешать? Да практически еще один аркан старший. Нам здесь ничего не мешает. Единственное, может быть, знаете, какой-то глобальный выбор, или мы говорим, ведь часто как раз развилка судьбы проигрывается по карте влюбленные, или это может быть и ваша личная история, или, может быть, это знакомство с новым человеком. Но если в позиции, что нам может помешать, это, знаете, это если мы кому-то скажем однозначно «да», а кому-то скажем однозначно «нет». Просто примите во внимание, что на вас будут влиять именно обстоятельства. Еще нам одна карта говорит старшим арканом. Мы этого не избежим, но сама обстановка будет еще дальше что-то меняться, что-то отстраиваться. И поэтому однозначно от чего-то отказаться наперед мы не можем. Или дать кому-то словно обещание, а потом оказаться в стесненных обстоятельствах, как, знаете, ну, своего рода как в какую-то ловушку, когда мы можем себя загнать, когда пообещаем человеку, а вы люди все очень такие достаточно ответственные. И у нас получается, что на попятную не пойдешь, и вроде должен что-то продолжать, потому что не сказал «нет». Поэтому будьте мудры. Где-то вот так вот от вердиктов, наверное, будет правильнее в эту неделю уходить. Впереди перемену, независимость какая-то ваша, она вам сейчас больше поможет, ну, нежели где-то однозначный какой-то выбор. Но вообще, я так думаю, что хотите вы или нет, этот выбор придется делать, а для кого-то из вас этот выбор будет означать личная жизнь. Если ваши отношения в личной жизни оставляют желать лучшего, да, ну, может быть, значит, наверное, на этой неделе
Но опять же, я бы сказала, не время, наверное, все-таки для какого-то важного объявления или окончательного решения. Подождите, может быть, сейчас все меняется, значит, будут какие-то как новые возможности, или, может быть, какая-то информация к вам дополнительно через какое-то время придет, и вы более комплексно можете оценить ситуацию, что нам помогает. Вообще я не вижу препятствий для вас, так, если честно. У вас очень хороший период, правда? Я так думаю, что нет как и помех, и нет как таковых, может быть, неожиданностей, просто вокруг вас изменяются обстоятельства. Но для вас даже то, что меняется, мои дорогие скорпионы, для вас все в плюс. Как будто пространство и время хочет, чтобы Скорпион был счастлив. Посмотрите, 4 жезлов – это праздник после победы. Что нам помогает? Да мы тут многие вопросы решаем, так и практически счастливы. И если в остальных колодах эта карта часто проигрывается как карта достижений, да, больше дела, работа, бизнес, деньги. А здесь у нас изображена семья, то есть и в личной жизни тоже полный баланс. 4 жезлов, как бы 4 столпа, полная уверенность, какой-то якорь. Но это не тот якорь, когда по 4 пентаклей, а здесь, вы знаете, с каким-то новым вдохновением, качеством жизни, с новым ощущением счастья, когда у меня все под контролем и меня все радует. Вот что-то такое нам помогает. Значит, взаимодействие с нашими близкими в таком добром, понимающем ключе нам тоже помогают. Что от меня скрыто? Ну, какой-то этап наш жизненный все равно заканчивается. Ну, неизбежно по Плутону, это совершенно точно, чего-то мы не изменим. И с учетом нулевого аркана что-то уйдет само из вашей жизни. Может быть, в связи с какими-то обстоятельствами изменится ваше окружение как близкое, так и дальнее. Может быть, у кого-то будут перемены по работе. Здесь, знаете, если вот мы говорим, аркан влюбленный будет проигрываться, чему сейчас не время. Может быть, вы хотели поменять работу, например, да, и уже готовы были уходить. А тогда вполне вероятно, за счет того, что непредвиденные события как будто меняют обстоятельства вокруг вас, у вас и на этом месте службы, работы могут открыться новые совершенно перспективы, потому что изменится руководитель, например, или руководитель руководителя еще выше изменится, и там все равно сложится обстановка, когда новая метла по-новому метет, и для вас какая-то что-то закончится само, понимаете? И вам очень важно держать руку на пульсе, точно, вот как этот шут, который маг, не просто 4 стихиями манипулировать где-то, жонглировать, а всем зодиаком, со всеми людьми умело взаимодействовать. И у вас это, мои дорогие, быть серым кардиналом точно получится. Вы умеете к себе располагать и при этом оставаться абсолютно хладнокровными и умело оценивать, что же есть по факту. Вот это все нам помогает. Так вот, скрыто вы можете как не знать, к примеру, как ухода руководителя или то, что что-то как из вашей жизни уйдет или словно пространство забирает. Есть здесь карта трансформации, когда мы переходим на другой уровень. И когда нам карта говорит, не удерживай то, что было. Теперь это не имеет значения. Наша задача как будто наработать новый опыт или умело провзаимодействовать с теми возможностями, которые приходят на наш порог. Никогда не будет уже как прежде. Будет что-то совершенно по-новому. Но нужен какой-то период, как будто для того, чтобы обстоятельства, может быть, законы, еще что-то, какие-то внешние условия сложились в стройную логическую цепочку. И пока это не произойдет, нам может казаться, словно я исследую непознанную землю без карты, или я иду в темноте. Но это нормально для периода трансформации. Что-то и еще отстроится, мои дорогие скорпионы. Ну, у вас 3 старших аркана, причем для вас они, обратите внимание, выпадают как победа и праздник после победы. Дела, работа, бизнес, еще один аркан. Не рискуйте собой. Сразу скажу, какова бы ни была обстановка, вот куда идет толпа или куда идет коллектив.
вам туда не надо, вам в обратную сторону. Потому что часто проигрывается по Луне именно буквально, к примеру, да, когда мы оказываемся, может быть, где-то, ну, внешне, на улице или еще при каких-то обстоятельствах в большом скоплении людей. Вот эта фраза «меня несет толпа». И тогда карта Луна как бы предупреждает нас. Тебе не нужно быть с толпой, ты должен постоянно как будто владеть, контролировать ситуацией. А вот когда мы в толпе, мы не можем что-то изменить. И поэтому будьте внимательны. Потому что именно под воздействием, может быть, решений толпы мы можем в чем-то ошибиться. Вот такое значение тоже есть. Но нам еще карта добавляет всех тех значений, которые я уже сказала. И она говорит, это сейчас. Словно, знаете, сейчас мутно или непонятно, как туман, какая-то обстановка прояснится, и что-то станет для тебя явным, совершенно четко. Выстроится вот эта последовательность и логика событий, и ты окончательно с чем-то определишься. А сейчас тебе помогает твоя интуиция. Карта дополняет как раз 13-й аркан и все то, что я говорила. Да, наверное, и то, что по нулевому аркану тоже есть какие-то перемены. Что у нас с финансами? Паш кубков. У кого-то вопросы с детьми. А вообще, я бы сказала, вдохновение какая-то, как минимум одна радостная новость, информация, вдохновение, опять же, к нам приходит от каких-то новых возможностей или предложений. И я бы сказала, если есть как таковые предложения, соглашайтесь. Нам все равно неизбежно придется себя пробовать в каком-то либо новом деле, либо в новом качестве. У кого-то это может быть как вот та ситуация я обрисовывала, руководитель уволился или что-то происходит на вашем месте работы, а вам предлагают совершенно для вас неожиданно занять какую-то должность или попробовать даже, может быть, в том деле, где вы не профи, а все равно надо с чем-то согласиться. Чего-то не упустить, мои дорогие, что нам в последующем будет как раз приносить неплохой доход. Но как будто нас и теперь уже что-то порадует. Давайте посмотрим, что в личной жизни. Еще один старший аркан. Посмотрите, мои дорогие скорпионы, много дуальности. Старший аркан влюбленные, 2 колонны. Верховная жрица, 2 колонны. По Луне нам все равно в этой колоде карт как бы тоже 2 вот такие колонны показаны в виде свечей больших. То есть его величество выбор, пока мы не можем правильно оценить те события, которые будут развиваться потом. Мы еще не видим, что уйдет из нашей жизни, что у нас заберет пространство. И это старшие арканы, которые проиграются не на 1 неделю. Вот обстоятельства, они какое-то время будут сильнее вас, мои дорогие скорпионы. Поэтому для вас важна независимость от начала до конца. Верховная жрица – это карта интуиции. Повторюсь, вам важно пользоваться своей интуицией. Скорпион может просчитать на несколько шагов вперед, может целую многоходовочку сконструировать в своей голове и потом, сообразно условиям, в которых вы находитесь, как-то правильно, как и направление избрать, так и методы действий, так и, ну, наверное, для себя какие-то новые перспективы открыть. Нет ничего невозможного. У кого-то, правда, карта тайных знаний или духовных учений, может быть, вы духовными практиками займетесь. Для кого-то это может проиграться по аркану влюбленные, тем более с верховной жрицей время делать свой выбор. Может быть, у вас прежняя личная история, ведь нам на личную жизнь выпадает, она была не самая счастливая, но у вас есть человек, с которым вам хорошо, хорошо душой, хорошо, ну, может быть, и физиологически. Когда вы думаете о нем, вы хотите быть с ним, и кто-то из вас станет на пороге выбора, что мне нужно с этим тоже что-то решать. Как будто вот те отношения, которые были в тайне, они как раз вам захочется самим даже, чтобы они стали не тайными, а наоборот явными. У кого-то может быть вот такая метаморфоза, как окончательное решение, потому что что-то уходит как будто из жизни, что-то заканчивается. У кого-то может закончиться терпение, но я понимаю, а у кого-то все же, чего бы тут вопрос ни касался,
у нас ведь выпадала четверка жезлов, именно что нам помогает. Так вот, наша дорога к счастью. И, видимо, интуитивно, мои дорогие скорпионы, на этой неделе вы будете очень хорошо чувствовать, какой же мой путь, как мне правильно действовать. И вы будете правы. Для себя самих с чем-то определиться в душе, но пока не время как будто заявлять, потому что как будто пространство, я бы сказала, вам будет вторично помогать, и какие-то вопросы решаться сами по себе, даже без вашего участия. Тайное станет явным, может быть, когда для вас откроются новые возможности. Перекладывайте на себя, мои дорогие, и будьте счастливы и любимы всегда.